Сегодня я купил пятновыводитель биокислород. Энзимы и кислород. Фирма Белые паруса. Порошок пральный, универсальный, то бишь стиральный. Для белых и кольоровых тканин. То есть для белых и цветных тканей. Сделано в Украине. Так, унизальный порошок для автоматичного ручного прания, то бишь для стирки. 400 грамм. Стоит 20 гривен, эта упаковочка. 20 гривен это около 80 центов. Так, вот таблица. В зависимости от жесткости воды и загрузки белья здесь указана таблица. Указано, что стирать, где сушить. Сильное загрязнение до 250 грамм на 300 миллилитров воды. Ручная стирка, да? Так, открываем. Так, ну одной рукой оторвать не могу, сейчас отрежу. Ну, порошок как порошок. Будем стирать.